Сегодня мы серьезной толпой решили пойти на весенний водопад. Нас сегодня много. Мы не решали серьезной толпой, так получилось. Улыбаемся и машем. Почти уже подходим к водопадикам. Вот где-то вот там уже метров через 300-500 Бойкинский водопадик. Вот он, водопад Бойкинский. Дошли до него. Вот она, наша группа. Сережа, Марина. Ну, там не было девушки. Ну что, не пойдете туда? Водопад Бойкинский. Вот это водопад. Покажи людей. А вот виды вы наблюдаете? Смотри, как классно. Наблюдаем. А вот она уже рыцарь такой. Марина засыпает Два, да. Так, молодец. Тихонько за маленькие веточки облокачивайся сюда. Не спеши. О, молодец. А это уже водопад весенний. Сейчас поближе его посмотрим.
Ну все, давай сматываться, а то поток что-то увеличивается. Нормально. Был маленький ручеек. Потекла какая река. Все, давай, Сережа. Выходи оттуда, Сзади. пока водопад не усилился. Усиливается. Да, точно. Нормально. Вот это поток.